Однажды я услышал эту фразу. Жизнь – это либо отчаянное приключение, либо ничего. И я с ней согласен. Я не люблю организованные экскурсии и туристические маршруты. Каждое мое путешествие – это реальное приключение, полное сюрпризов, случайных встреч и подарков судьбы. Привет, ребятки! Вы на канале «Где мой дом?», а я в северной части Вьетнама, чтобы сделать невероятное приключение на мотоцикле через горы, свежий воздух и свободу. Этот выпуск будет максимально красивый, насыщенный и яркий. У меня с собой камера, дрон, экшн-камера. В общем, все то, чтобы передать вам эту атмосферу. Итак, 5 дней, 500 километров по живописнейшим местам. Я продолжаю свое путешествие, а вы начинаете смотреть этот выпуск до конца. Я люблю жизнь! Доброе утро! Я в городе Хадянг. Проснулся, выспался, позавтракал, иду искать мотоцикл. Чувствую себя, честно, здесь маленьким человеком, потому что горы здесь огромные. Вот прям передо мной вершина здоровенная, и с другой стороны такая же. Короче, ищу байк и выезжаю в мототур. Что еще сказать? 4 дня буду в дороге, наблюдать красивейшие места, и вы вместе со мной. В общем, я в итоге арендовал байк в том месте, где я останавливался. Хорошее место, они только открылись. Вы не поверите, но хостел стоил всего $2, 60 вьетнамских донгов. Мне сделали классный завтрак с булочкой, с бананами, который стоит, наверное, столько же, сколько номер. Я у них же арендовал мотоцикл. Хорошие ребята. В общем, вот такой у меня мотоцикл. Обошелся он мне 350 вьетнамских донгов за один день. Я взял на 3 дня, но, возможно, если буду в путешествии на день больше, останусь больше. Это механическая коробка передач, 150 кубиков. Примерно цены одинаковые везде. Я не нашел ничего больше. Хотел такой прям мотоцикл, но это тоже. В общем, он мне помог. You can say hello for Russia. Такой у меня вьетнамский флажок на байке. Ну что, погнали? Ставлю на 0. Посмотрим, сколько я проеду. Красный флаг, красный шлем. Я готов. Кольцевая дорога Хадян-Луп находится на севере Вьетнама, почти у самой границы с Китаем. И честно сказать, я узнал о ней уже после того, как прилетел во Вьетнам. Буквально за пару дней до поездки в городе Ханой ребята в хостеле рассказали о ней. И, как оказалось, это одна из самых живописных дорог во всей Азии. Это чистая правда, я убедился на себе. Просто невероятная природа. Я только выехал, у меня улыбка с лица не сходит за полчаса. Стоимость бензина 20 тысяч за литр. В общем, поместилось мне 2,5 литра. Насколько хватит, не знаю пока. Ну что за виды, посмотрите на эту красоту! На пути встречается много смотровых, кафешек. Вот посмотрите на этот перевал. Внизу деревня, и такое ощущение, что я где-то в горном походе, знаете, чтобы подняться на вершину. Насколько вот я помню, в Абхазии мы ходили много в походы, в Красной Поляне. Нужно далеко идти, а тут ты на мотоцикле просто мчишь среди этих гор. Невероятно. Я уже в дороге около часа, и вот еду просто вот так вот. Улыбка вообще не сходит с лица. Еще в наушнике музыка, такая свобода, обдувает ветерок. Вам не передать. Либо я такой фанат мотоциклов и вот этого путешествия, либо это правда такие невероятные эмоции могут испытать все.
Друзья, ну а сейчас для вас классный бонус от моего хорошего друга и спонсора Михаила. Если ты давно мечтаешь открыть стартап, или же монетизировать свое хобби, или просто увеличить доход своего бизнеса, то это точно для тебя. В описании к этому ролику увидишь ссылку на бесплатное обучение от полезного маркетолога с пошаговыми инструкциями. Отблагодарить меня можно комментарием к этому видео. Ну а мы продолжаем. На смотровых местные люди просят фотографироваться, выстраиваются в очереди. Забавно. Вроде бы и туристов так много. Не знаю, может, я выгляжу приветливо. Первая точка, отмеченная у меня на карте – Chuba Heaven Gate. Перевал на высоте 1130 метров. Виды открываются сказочные, видны все верхушки. Они находятся примерно на такой же высоте. Дорога просто обалденная. Вот прям так в повороты приятно закладывать. Я думаю, что проеду сегодня еще километров 50, потому что время уже 3 часа дня, я выехал достаточно поздно. Но скажу так, не нужно останавливаться только на тех местах, которые указаны в локациях. Останавливайтесь там, где просто красиво, потому что я где-то увидел случайный поворот, заехал туда и было вау, у меня аж мурашки по телу побежали. На эту смотровую приехал из-за того, что много людей, как бы ты знаешь, что это смотровая, нет таких эмоций. Поэтому куда глаза видят, что это красиво, останавливайтесь и наслаждайтесь. Я встречаю на пути много путешественников, которые проходят также эту кольцевую дорогу, но они не за рулем мотоцикла, а пассажиром. Поэтому, если вы не умеете водить мотоцикл или у вас нет международных прав, то вы можете проехать весь этот маршрут, но сидя пассажиром. Конечно, не такое это удовольствие, но все же это красиво. Все виды вы увидите. Моя первая остановка на обед. Я очень проголодался, нашел на Google картах заведение с хорошим рейтингом и буду сейчас здесь обедать. Заказал себе spring roll и жареный рис с говядиной. Какой у меня сегодня обед? Spring roll с мясом и рис с говядиной. Стоимость 100 вьетнамских донгов. Я вам скажу, spring roll очень вкусный. Я, кстати, первый раз ем spring roll с мясом. Обычно они с овощами. У меня тут дымовуха. О, как киношно. Сзади красиво. Что за сумасшедшие виды? Это просто деревня среди холмов. И вы посмотрите на эту дорогу, какая она красивая. Несмотря на то, что немножко плохая. Я заезжаю в деревню. Где пещера. Какие здесь все-таки достойные виды. Честно, я живу в Азии уже почти 3 года, и я не знал, что поблизости есть так много гор, и они такие завораживающие. Если бы мне кто-то рассказал раньше, что можно проехаться на мотоцикле 500 километров по невероятно живописной дороге, я бы приехал сюда раньше. Но узнал только об этом чисто случайно, приехав во Вьетнам. После того, как вы поставили байк, на самом деле нужно пройти еще до пещеры минут 15. А с тем, что здесь вот такие вот красивые виды, то все полчаса можно идти. Я иду и прям понимаю, что и насладиться хочется, и снять вам хочется. По такому месту даже
Не жалко просто идти в гору. Пещера находится вот на такой смотровой. Вход стоит 30 вьетнамских донгов. Прямо напротив уже ворота. Пещера очень мощная. Я нахожусь здесь один. Здесь такая тишина. Эхо вы даже можете услышать. Эй! Я слышу только, как капает вода. Магическая такая здесь атмосфера. В одном месте есть такая дорога, что я даже не знаю, как тут лазить. Я просто... Во-первых, тут не ступеньки, тут горки. И я вот сижу, и я даже не помещаюсь. Смотрите, коленка не проходит. Не знаю, куда идет дорога. Как горка такая. Мой итог по пещере. Мне понравилось, круто. Я сказал в прошлом месте в Ниньбине, что это была самая классная пещера в моей жизни. Они разные, но это, конечно, по масштабу превосходит. Реально огромная. И я думаю, в таких локациях все зависит от количества людей, потому что я был один практически, ребята там немножко еще подошли, и была тишина, и магическая такая, знаете, драматическая атмосфера. А представьте, что если все там кто-то кричали, дети визжали, такого бы не было. Поэтому какие испытал я эмоции, не факт, что будет так же, когда будут люди. Но мне понравилось однозначно. Hello! Hello! What's your name? Can you speak English? No? Дети не говорят на английском. Ну что, я с ними не могу поговорить, они милые, поиграться. У меня ничего с собой даже нет еще. Дайте. А здесь у нас местный чемпионат по волейболу. Я думаю, мне нужно тоже зарубиться. Смотрите. Эй! На Филиппинах я играл в баскетбол, во Вьетнаме играю в волейбол с местными. Thank you guys. Thank you everyone. Bye bye. Ноги после волейбола. Мой первый закат в Хатянге. Пора искать жилье. Я еще ничего не планировал. Я даже не знал сегодня, в каком городе вообще останусь. Вот почему я люблю путешествовать в таком лайв-формате. Потому что разные события могут за день приключиться. Я с удовольствием поиграл, например, в волейбол. Задержался подольше в пещере. Если бы у меня стояла цель доехать сегодня еще километров 50, то я бы это просто упустил. Вот. В путешествиях это важно. Именно наслаждаться процессом и моментом, а не только теми местами, которые все отметили, якобы они самые классные. В общем, друзья, я приехал в гостевой дом, и меня ждет вот здесь вот такой вот сюрприз. Я только приехал, у меня тут стол. Ребята из Франции. From France, right? From France, yes, exactly. И хозяйка гостевого дома. And we drinking, this is like, what is the name? Pie. Пай. Yeah. Пай. В общем, мы пьем вьетнамский пай. И будем ужинать. Một, hai, ba, zo. Мотайбазо. Hai, ba, zo. Хайбазо. Hai, ba, uống. Хайбаон. Cheers.
Доброе утро. Проснулся я в маленькой деревушке Чабан. Вчера вечером с ребятами поужинали, долго общались. И знаете, какое было звездное небо красивое? Я сделал несколько фотографий. Обалденно. В природных локациях, где нет города, всегда небо открывается. Сейчас еду искупаться в водопаде. Ребята, кстати, рассказали мне, где он находится, потому что это не туристическое место. Завтракаю и готов выдвигаться в новый день по новым красивым местам. В таком уютном гостевом доме я оставался. Покажу номер. Заплатил я за номер $4. У меня своя комната была. Вот такая. Достаточно комфортно. Красивый вид. Двухэтажный дом. Они здесь сами живут на первом этаже. Можно попросить, чтобы приготовили завтрак, вкусный был ужин. Вот такая дружная семья приняла меня в гости. Выезжаю дальше. Водопад на самом деле найти непросто. Если бы мне ребята не сказали, то я бы его не увидел. Вот тропинка такая узенькая, которая начинается от знака, где лежит бамбук. Но не факт, что этот бамбук будет здесь через месяц, допустим. По локации, если что, спрашивать у местных людей, где водопад. Потому что они сказали, что здесь 2 водопада, но первый водопад вообще был без воды, а этот хороший. Через деревню сейчас буду проходить. Hello. Good morning. This is the road to the waterfall. Okay. Вообще это не туристическое место. На Google картах всего 3 отзыва о нем. О, вы посмотрите на этого милого просто щеночка, который гавкает. Привет, малыши. Что у вас за палка такая? Что далеко не убежали? Охраняет, да? Охраняет. Такие милые. Так, ну что, еще через один дом иду. Я вижу, тут тоже живет много детей. Потому что посмотрите, сколько одежды. Наверное, спят, еще никто не встретил меня. Так, я слышу на самом деле водопад. Где-то он внизу. Вон виднеется уже водопад. Ну, скажу честно, в дождливую дорогу сюда не пройти, потому что дорога очень будет скользкая. Она прям такая глинистая. Ну, повезло, что сегодня солнечно и ночью не было дождя. Сложно назвать, конечно, это дорогой. Потому что даже непонятно, куда идти. Но я где-то уже на подходе. Но следы людей есть. Значит, я здесь не один был. Наконец-то. Вот такая ждет меня здесь награда сейчас. В водопаде. Мой утренний душ. Водопад классный, чтобы искупаться. Не могу сказать, что он очень живописный, но нет людей. Вода свежая, можно искупаться голышом, как это сделал я, зарядиться энергией и прикоснуться поближе к природе. Все, погнал дальше. Вау, вау! У-у-у! Охренеть! Вот это да!
Это просто невероятно красивая живописная дорога. Я по-другому даже не знаю, как описать. Эмоции распирает. Я еду, хочется кричать, улыбка на все лицо. Очень круто. Hello. Окей. Вот фоткаются со мной. Просто захватывает от величия гор и масштабов. Вот только что сейчас проехал вот эту дорогу. Видимо, это самый большой спот, где останавливаются все. Походу, меня ждет сейчас самый красивый вид. И на этой стороне еще. И вот здесь еще стоят байки. И внутри не пускают, потому что уже байков много. Что же меня тут ждет? Девочки тут красивые в платьишках что-то продают. Помидоры. Какие-то или яблоки. Знаете, я как-то видел такое место в Норвегии, когда путешествовал на язык тролля, и там была такая гора, серпантин, найду сейчас фотографию, покажу вам. И вот, наверное, это что-то похожее. Несмотря на то, что сейчас праздники, вы видите, сколько людей на каждой точке, но дорога свободная. То есть не чувствуется, что какой-то поток, некомфортно ехать. Наслаждение полнейшее. Welcome to Vietnam! I give for everyone. Go! No. Oh. I give for... Это просто жесть. Это просто жесть. Они у меня вырывали. Я специально поменял 50, чтобы дать каждому. Они стали все в толпе и начали у меня вырывать деньги. Трэш. Oops. Need some help? Yes. Okay? Okay, be careful. Так вот бывает. Ребятки, аккуратно надо ездить. Вот это видок. В общем, ехал и выехал на плантацию конопли. Целое поле сзади меня. Я увидел вот эту вот огромную пещеру и остановился просто. И возле дороги вот такое. Кто-то же ее высадил тут. Посмотрите, просто вот дорога и вот эта вот огромная плантация. Ну типа я не спутаю точно это растение ни с чем. Всегда хотел сделать такую фотографию. И вот оно. Смотрите, какой зачетный закатный, хотел сказать, Sunset Point, но меня все хейтят, потому что я говорю Sunset. Но если на карте написано Sunset Point, никак перевести? Закатная точка? Короче, я на закатной точке.
вечер, я добрался до города Донгван, и сегодня суббота. То есть пик туристического времени, большой город, ну, относительно большой. На самом деле, из тех городов, которые я проезжал, это самый многолюдный, самый масштабный. Давайте его немножко исследуем. Короче, вот такая здесь дискотека под Бонем. Нашел в рекомендациях вот это место с неплохим рейтингом. Иду ужинать. Мой ужин – салат из говядины с лапшой и овощами. Здесь еще орешки, очень вкусно. И спрингролл с мясом. Ребят, я первый раз пробую такой салат. Салатом его тяжело назвать, потому что он достаточно плотный. Здесь овощи, лапша и говядина. Очень вкусно. Такой свежий запах овощей. Мне кажется, это самое вкусное, что я ел на данный момент за неделю во Вьетнаме. Спрингролл с мясом я уже ел. Пробую еще раз. В общем, заведением я не ошибся. Очень вкусно. Вот название лапши, которую я ел. Что представляет из себя ночная жизнь? Достаточно много заведений, где можно поужинать. Есть выбор, есть и уличная еда, много массажных салонов. На главной площади просто тусовка, танцы у костра. В целом спокойно, веселая атмосфера, много всего продается, интересно погулять. Возможно, из-за того, что сегодня суббота, так оживленно, в будни, возможно, не так. Но я думаю, что если хорошая погода, здесь путешествуют люди всегда, потому что этот маршрут популярен на весь мир. Доброе утро. Просыпаешься, выходишь с отеля, и у тебя такие виды. Класс. Начинается третий день моего путешествия. Сегодня я выдвигаюсь на самую северную точку Вьетнама, где находится флаг рядом с границей с Китаем. Я опять в предвкушении видов, которые будут. У меня, когда я еду, просто за вчерашний день, наверное, раз 10 мурашки по всему телу пробежали. Это что-то невероятное. Дальше спускаюсь до Маписан, проведу там ночь и поеду после на водопад Дугия. А дальше будет видно. Ну а перед тем, как уехать с города Донгван, я покажу вам местный рынок. Сегодня воскресенье, 9 утра. Давайте посмотрим, что здесь продается интересного. Здесь у нас разные травы, так понимаю, чаи, специи, сушеное мясо, какие-то колбасы. Популярны вот такие вот шарики. Пока непонятно, что внутри, надо попробовать. Жареное тесто и внутри вот что-то непонятное. На вкус как будто бы рисовая мука. Такое немножко клейкое. Ну, попробовать только если. Я когда был маленький, у меня у бабушки была такая машинка, и я так любил на ней газовать. Просто ставил ноги и вот так вот болтал ее. Прям ностальгия мне сейчас.
здесь у нас поросята на поводках. Вот, смотрите, сколько много. Собаки, козы, все вместе. Такое развлечение у местных мужиков. Я так понимаю, сейчас игра. Они берут бамбуковую ветку и должны одним ударом ее распилить. Я так понимаю, чтобы было ровно половина. И вот он сейчас, смотрите, делает замер, где он ее распилит. Тот мужик держит эту ветку, остальные все смотрят. И может быть это азартно, возможно, что они даже ставят ставки на это. Делают сейчас замер, где ее разрубают. Вот он выбрал. Разрубили. И теперь нужно померить, сходится или нет. Вообще далеко. Ну и короче, одну за одной ветку они берут новые и вот так вот рубят. Я не знаю, в чем прикол, кто выигрывает. Могу сказать с уверенностью, это самый колоритный рынок, на котором я только бывал. Что здесь только я не увидел. Свиньи постригаются, еда, фрукты, овощи, какие-то зарубы местные. Очень необычно вообще. И самое, что мне интересно было, это наблюдать не то, что они продают, а на людей, как они одеваются, как выглядят, потому что это абсолютно другая культура. Намазался кремом и выдвигаюсь в третий день путешествия. Я в предвкушении. Погнали! Еду я по этой живописной горной дороге и вижу, как люди здесь стирают вещи. Это очень необычно на самом деле. Смотрите, как это выглядит. У них тут, видимо, несколько семей, тазики, помогают маленькие дети. А эти сидят под зонтиком, прячутся. Hello. Немножко стесняются. В общем, вот так вот жизнь местных жителей проходит. У меня же есть попкорн, который я купил на рынке. Do you want? Hello. Do you want this? It's for you. Yeah. Капец, они такие стесняшки. Не то, что те на смотровой, когда у меня отбирали деньги. Просто из рук вырывали, чуть не порвали их. Чтобы проехать в Хадзянлу, большинство путешественников бронируют туры из Ханоя, либо уже приезжают сюда и на месте договариваются, чтобы поехать вторым пассажиром в группе порядка 10 мотоциклов. Этот маршрут особенно популярен среди туристов из Европы, Австралии, США и Англии. Если вы хотите проехать всю дорогу, как я, за рулем, имейте в виду, нужен опыт, так как дороги узкие, бесконечные серпантины, здесь более 2000 поворотов. Дороги, правда, спускаются вниз постоянно, поднимаются наверх. Обычно маршрут занимает 4-5 дней. И лучшее время для поездки с октября по апрель, когда сухо и виды просто невероятные. Дорога на смотровую с флагом самой северной точки Вьетнама.
Ну что ж, ребятки, вот мы с вами добрались до самой верхней северной точки маршрута Хазянг – Лунг-Цу. И я уже буквально на границе с Китаем. Нас отделяет всего 1,5 километра. Сзади меня, вот за вот этими холмами, уже виднеется Китай. Я отправляюсь ниже. Сегодня еще интересная локация, поэтому здесь не задерживаемся. Пейзажи не сильно красивые, но такой чекпоинт, что до сюда доехал. И вот я на границе с Китаем. Нелегальный, правда, для перехода. Вот у нас здесь китайский флаг. Вы видите. Каждые 5-10 километров здесь вот такие вот бомбические смотровые. И я останавливаюсь постоянно. То вижу какую-то локацию для дрона, то просто хочу посмотреть. Я нахожусь на прогулочной тропе Skywalk. Сюда нельзя заезжать на байке. Достаточно длинная, мне кажется, минут, наверное, 20 туда идти. Сейчас уже время заката. И мне кажется, мне нужно другое место, потому что солнце за горой. Посмотрите, над каким обрывом едет машина. Я увидел вершину. Вот она. На ней еще есть солнце. Иду туда смотреть закат. По пути у меня вот такая дорога. Обалденная. Обрыв. Вот только что вот здесь проезжала машина. Вот ровно для 4 колес здесь дорога. Офигеть, наверное, ему очково ездить. Погода еще сейчас такая вообще идеальная. Видимо, сезон удачный. Весна, не жарко. Я иду в шортах с длинным рукавом, такой легкой кофте. Такая здесь классная дорога, вот максимально та, которую я люблю. Обрыв и камни, свобода, никаких преград нету. И представьте, ребятки, что вот река, и с левой стороны находится Вьетнам, а с правой стороны находится Китай. Вот так вот. Смотрю на две страны сразу. Вершина меня ждет. Все ушли, и это значит, что на закате я останусь там один и буду наслаждаться тишиной и природой. Босиком, потому что в тапочках что-то несерьезно карабкаться по скалам над обрывом. Шикарное место. Мне чем-то напомнило язык тролля в Норвегии. Скала над обрывом, вон там вот река в виде фьорда. Только здесь чувствуется намного больше свободы. Я был на языке тролля, там было много людей, и все садятся просто на эту скалу, чтобы сфоткаться, а здесь можно прям насладиться. Смотрите, как получается. Вот сижу я, вот река, а вот это уже граница. И получается, вот эта вот деревня, это уже Китай. И здесь вот Вьетнам, а там уже Китай. Прикольно. Уже стемнело, пора спускаться с вершины вниз. Лайв-формат путешествия – это когда время 7 часов вечера, ты на вершине горы и даже не знаешь, в каком городе будешь сегодня спать. Ну, ничего. Главное, что успел посмотреть закат, снять классных кадров. Мне еще, правда, идти до байки минут 30 по темноте. Ну ничего, крайний вариант. У местных я всегда могу оставить. Не знаю, видно что-то или нет, но вот тут темнота, а мне еще спускаться вот так вот вниз по этой горе, идти по этой дороге туда. И вот. В общем, я приехал, вечер, и я уже в такой компании сижу, ужинаю и пью местный пай. Хайбазо! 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 Хайба! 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 Хайба!
Что такое вот вьетнамский стол? Это у нас... This is spring roll, right? Yeah. Spring roll, овощи, свинина, маленькая рыба. В общем, я остановился в месте рядом с Миаваком. Здесь много гостевых домов. Я думал, вечером наслажусь природой, посмотрю на звезды, а здесь просто... Тут караоке, тут играет музыка, тут играет музыка, тут играет музыка. Какой-то трэш вообще. Вообще никакого расслабления нет. Надеюсь, они скоро все закончат. И такое караоке ужасное, просто все хрипит, непонятно, что поют. Пойду с ребятами знакомиться. Доброе утро! Третий день начинается. Проснулся я в таком шикарном горном месте. На улице лютое солнце. Я уже, честно, не знаю, как закрываться. Вчера первый день одел кофту без воротника. И вот тут у меня в итоге все сгорело, красное щипит. Хотя я мазался. Лицо тоже мажу, но это не помогает. У меня от очков уже вот здесь вот белые пятна. Не знаю, как спасаться. Ну ничего, это лучше, чем дождь. Поэтому как-нибудь переживем. Попробую сегодня немножко хотя бы сравнять свой загар и без очков поездить. Сейчас направляюсь к реке, чтобы сделать лодочный небольшой тур и дальше в сторону водопада Дугия. Там я проведу финальную ночь и буду выезжать в Хадянг на следующий день, чтобы вернуть байк и отправляться в деревню Сапа. Еду я к реке и по пути встречаю вот такую преграду. Дорога перекрыта в связи с опасностью, ведутся строительные работы, и КамАЗ просто скидывает камни вот там сзади меня прямо на дорогу. В общем, ее перекрыли где-то на час. Мой план немножко меняется. Съезжу в тот участок, который я не видел вчера вечером. Возможно, вернусь сюда. Ну, я постараюсь вернуться сюда через час. Еще одна топ-смотровая на обрывчике. Очень эта локация напомнила мне Сулакский каньон в Дагестане. Река, горы, даже какие-то деревни похожие. Кто был, скажите, так-то или нет. Я люблю жизнь! У-ху! Вспомнил, что в детстве я любил делать из футболки ниндзя. Ниндзя сейчас будет. Раз, опускаем, одеваем очечки. Опа! Ниндзя готов выдвигаться. Где моя каска? Теперь мне не страшен этот жесткий свет. На самом деле это идеальное спасение. У меня закрыта шея, у меня полностью закрыто лицо. Я теперь не обгорю, мне не будет странного этого загара. Можно ехать. Дорога до каньона, конечно, ужасная. Я сейчас спускаюсь вниз. Мне показывает ехать где-то по 30 минут. Ну, не знаю, еще там на автобусе. Такая здесь грунтовая, разбитая. Почти уже приехал. Доезжайте до места, покупайте билет, который стоит 120 вьетнамских донгов, и отправляйтесь на автобусе на другую сторону реки. И оттуда на лодку. По пути вот такие пейзажи. Мы подходим уже к лодке. Лодок стоит много. И отправляемся. Лодка со стульчиками. В общем, сидеть будем здесь и смотреть вот эти виды.
Каньон очень красивый на самом деле, такая спокойная прогулка. Я попросил отключить музыку, потому что она орала, и насладиться тишиной, природой. Я поймал себя на мысли, что ощущения притупляются и уже не так вдохновляешься теми видами, которые были в первый день. Хотя по-прежнему виды обалдеть. Огромнейшие скалы, голубая вода, реально красиво. Первый день я это увидел, у меня было бы прям вау. А сейчас я осознаю, это круто, но не прям вау. Итак, мы в городе Меовак. В принципе, я здесь поел и еду в сторону Дугия. Остановился я, значит, в горах, и тут детишки дарят мне цветы и просят денег. Can you speak English? Yes? What's your name? На английском они только знают money. Ну что вот мне делать? Дай денег. Can you say hi? Wait. No. Wait, guys. Wait. I give for I give for everything. Okay, give for you. No. Wait, они начинают драться. I don't have more. Okay. That's all. Офигеть. Я думал, что это те коммерческие. Они тоже налетели. Все, я дал умирать. Просто вырываю деньги. Такая свобода, вам не передать. Посмотрите на эти виды. Сколько же здесь много человых мест. Блин, камера вообще не передаст нам вот этой красоты, которая здесь сейчас есть. Я останавливаюсь каждые 10 минут. Нереально красиво, просто везде. Пятый день моего путешествия начинается. Завтрак на природе, купаюсь в водопаде и выезжаю в сторону Хадянг, сдавать мотоцикл и выезжаю в Сапа. Капец, как у них тут травки растет дикой. Что они с ней делают, да? Но это дичка, потому что она без шишек. Я ищу водопад, но, честно, немножко сбился с пути, и у меня начался жесткий оффроуд. Я заехал, мне сказали мужики, что тут нет дороги, надо спускаться обратно, сейчас я покажу вам эту дорогу. Заехать-то я заехал, а как съезжать-то? Чтобы вы понимали, тут вот так вот, не для моего мопеда точно. Так, полпути сделано. Ага.
Hello. Can you speak English? English? No? Может быть, малыш подскажет. This. This? Окей. Будете говорить не туда. Окей, thank you. Дети здесь вообще, работают только так. Я видел, как девочки носят эту траву. Мальчик вот носит. Первое мое падение на байке за 10 лет, наверное, вождения. Не прям сильно, но неприятно. В общем, как случилось? Я на самом деле не хотел ехать по луже и просто решил ее вот здесь вот объехать, и здесь глина. Очевидно, моя ошибка. Просто поймал скользяка и все. И упал. Короче, нет времени у меня уже ехать на водопад. Поеду отмываться в отель. На самом деле хотел сказать, да, что дорога достаточно опасная во многих местах. Если у вас нет достаточного опыта вождения, то обращайте внимание, на многих местах песок. И на байке в поворотах нельзя газовать и сильно наклонять мотоцикл. Иначе просто заднее колесо сходит и все, и вы падаете. Короче, вот так вот, неприятно. Наверное, из-за того, что придавил мне коленка разбита, из-за того, что придавил мне байк немного ранен. Тоже расчесал. Ну ладно, можно сказать, хорошо, легко еще отделался. Уже километров 10 где-то вот такая грунтовая дорога. Это участок от Дуги до Хадзянга. И вот эта дорога, она на самом деле самая опасная в плане падения с мотоцикла, потому что чуть-чуть попадает колесо на песок, и вы в этот момент газуете, либо поворачиваетесь или наклонили, колесо моментально уходит, поэтому будьте осторожны. Я вообще еду здесь не быстро и стараюсь байк максимально держать ровнее. Вот на эндуро здесь будет совсем по-другому. Может, я заехал на какую-то дорогу. На эндуро другие колеса, и это байк для оффроуд. Конечно, на таком скутере я сейчас понимаю, почему я и упал. Потому что не приспособен этот байк вообще для такого. Я ехал по бездорожью. Хотя у меня вообще был не резкий поворот. То есть я ничего такого резкого не сделал. Просто в один момент колесо скользнуло, и все. В общем, остановили меня, говорят, что говорят, что скорость разрешенная 50, а я ехал 55. Вот остановили меня, ждут, не знаю, какой-то фотоотчет, что ли. В общем, я так понял, что меня попытались развести. У них камера, которая, не фиксирует скорость. Даже в Китае таких не видел. Маленькая камера, которая просто снимает. И походу на фотошопе сделали скорость 55 км в час. Я сказал, что она не может снимать. В итоге они мне дали водительские права и сказали, не знаю, может они выпишут этот штраф на хозяина. Короче, отпустили меня, еду. Так забавно, смотрите, сижу в официальном дилерском центре Honda. Мне здесь дали чаек, конфетки. И самое интересное, что у них здесь стоит. У них здесь стоит бонг. То есть вот прям можно присесть, пока ожидаете, можно покурить. Очень, конечно, интересно. Я первый раз вижу такой сервис, путешествуя по миру. Проехал я 538 километров. Представьте, всего лишь 5 дней путешествия, но эмоций и воспоминаний на всю жизнь. За 10 лет вождения мотоцикла это была, пожалуй, самая красивая дорога, которую я когда-либо проезжал. Спасибо вам, что разделили эти эмоции со мной. Напишите свои мысли в комментариях. Я обязательно все прочитаю и отвечу вам. Моя следующая остановка – горная деревня Сапа, где меня ждало новое приключение, о котором я расскажу уже в следующем выпуске. Ставьте колокольчик, чтобы не пропустить, и помните – живи, путешествуй, не сожалей ни о чем и благодари судьбу.